Несмотря на то, что путинский режим движется к краху, Путин продолжает войну против дятловедов. И эта война выражается также и в том, что путинские тролли сочиняют разные нелепые версии о перевале Дятлова и пропагандируют их среди народа. Одним из таких пропагандистов является некий Александр Ветер. Суть его версии заключается в том, что будто бы группу Дятлова убили манси. Убили в ритуальных целях. То есть, чтобы принести их, так сказать, в жертву своим богам. Версия эта, конечно, совершенно нелепая, потому что она была опровергнута еще в 1959 году во время следствия по группе Дятлова. Ведь когда были найдены первые, трупы туристов, в первую очередь возникла именно эта версия, что их убили манси. Но следователи эту версию проверили и пришли к выводу, что она явно неверна, потому что в верованиях манси нет жертвоприношений людей. И вот даже в документах уголовного дела об этой версии вообще не говорится. Потому что она была сразу отвергнута. Единственное, откуда вот мы знаем про эту версию, так это от следователя Каратаева и заместителя следственной части Свердловской прокуратуры Окишева. Вот они в своих воспоминаниях говорят об этой версии. Например, о том, что были даже арестованы, кажется, 2 мансий. И вроде даже типа пытали там. Но версия эта не подтвердилась. Поэтому их отпустили и версию про эту забыли. И вот даже, как я уже сказал, об этой версии не упомянуто в уголовном деле. Но, несмотря на это, Александр Ветер продолжает эту версию реанимировать. На чем же основаны доказательства Ветра? Да можно сказать, ни на чем. Ветер просто рассматривает фотографии, сделанные дятловцами, и там среди деревьев ищет, манси, которые будут там за деревьями где-то спрятались и следят за дятловцами. И вот недавно Ветер совершил очередное открытие. Он заметил манси даже на 34-м кадре. Те, кто изучали происшествие с группой Дятлова, знают, что это такое 34-й кадр. Это фотография, на которой изображен какой-то огненный шар с хвостом. И все. Огненный шар с хвостом. Но даже на этой фотографии Александр Ветер узрел манси.
он там увидел человеческое лицо. Причем черты лица были, ну, как у Манси, а не европейские. И вот в своем очередном видеоролике Александр Ветер проповедует это свое открытие. Вот я прямо скажу, это просто, это никакое не открытие, это просто какой-то троллизм там. Никакого лица на этой фотографии нет. Просто вот нет и все. Там шар с хвостом. Ну, еще там этот блик от диафрагмы. А он как-то лицо заметил. Ну, нет там никакого лица. Мне даже кажется, Александр Ветер просто издевается над своими сторонниками. Утверждает, что там какое-то лицо есть. Ну, раз я уж заговорил о перевале Дятлова, то еще раз повторю, что на самом деле с ними произошло. А произошло с ними вот что. Там в 5 километрах к северо-западу от перевала был полигон, где военные испытывали вакуумные бомбы. И туристы из любопытства зашли туда, на этот полигон. Ну, их заинтересовало, что за огненные шары там сверкают. Зашли, и в результате взрыва 3 туристов убило. Почему я считаю, что их убило в результате взрыва вакуумной бомбы? Ну, я уж не раз говорил, почему. Ну, еще раз повторю. Вспомним. У Дубининой и Золотарева были сломаны ребра. И не было глаз. Так вот, причина этого – взрыв вакуумной бомбы. Ну, вот таким свойством эта бомба обладает. В некоторых случаях она может сломать человеку ребра и разорвать глаза и даже язык, если в момент взрыва человек открыл рот. И что это за случай? А так происходит тогда, когда человек находится очень близко к эпицентру взрыва. Где-то, может, в 5 метрах, 10 метрах. Вот в этом случае у человека может сломать ребра и вырвать глаза. Почему ломают ребра? Это потому, что взрыв вакуумной бомбы очень мощный. Он где-то в 5 раз мощнее взрыва обычной бомбы. А вторая причина заключается в том, что вакуумная бомба, она взрывается на высоте. А потому ударная волна идет не только в горизонтальном направлении, но и вниз, вертикальном. Поэтому, если человек находится где-то рядом с эпицентром, то человека не только сбивает с ног, а еще как бы вдавливает в землю. Как прессом вдавливает. И в результате у человека ломаются ребра. Но если человек далеко находится от эпицентра, то у него ребра не сломаются, а человека просто бросит на землю и все. Кстати, именно это и произошло с Тибо Бриньолем. Он находился далеко от эпицентра, поэтому его просто бросило на землю. Но ребра не сломало. Но когда он упал, а упал он, можно сказать, со страшной силой, от взрывной волны, то он очень сильно ударился головой о землю. А на земле, к тому же, лежал камешек, что ли.
И он головой ударился и о камешек, и о землю. И в результате у него, значит, как бы сплющило череп. Кроме того, этим камешком проломило череп. Ну вот у Дубинина и Золотарева сломало ребра, потому что они были близко от эпицентра. А почему глаза? Глаз у них не было. Ну так это потому, что взрыв вакуумной бомбы, он создает разрежение в атмосфере. А в разреженной атмосфере в органах человека, в которых много жидкости, начинает выделяться растворенный в них воздух. Ну, в результате этот орган раздувается, ну и лопается. А так как в глазах много жидкости, то вот глаза и лопнули. То же самое и с языком. В языке тоже много жидкости. И он тоже лопнул у Дубининой. Вот почему у Золотарева и Дубинина не было глаз. А вот ветер утверждает, что глаз не было, потому что манси там вырезали им глаза в ритуальных целях. Это ерунда там. Я уже сказал, что никакого ритуала такого у манси не было. Все это воздействие вакуумной бомбы. И больше никак просто и не объяснить. А почему у других туристов не сломало ребра и не разорвало глаза и язык? Ну, тоже просто объясняться. Они просто были далеко от эпицентра. На несколько километров далеко. Поэтому то есть взрыв вакуумной бомбы их не задел. А почему они все-таки погибли, я тоже уже не раз говорил. Причина в том, что когда до Хрущева дошла весть об этом происшествии на полигоне, он приказал убить и оставшихся в живых туристов. Их убили КГБшники. Убили так. Их отравили. Просто отравили. Ну, а потом была осуществлена инсценировка на перевале. Значит, все трупы туда на перевал притащили, привезли на вертолете. Ну, разложили их там в разных местах. А палатку поставили на горе. Как будто это туристы поставили, а потом их там ураганом сдуло с горы. Вот такая моя версия.